Здравствуйте, дорогие друзья. Такая погодка сегодня волшебная прям. Хочу рассказать, поделиться опытом бани. То есть баня и крия-йога. Два направления, которые прекрасно совмещаются. То есть и ранее я в бане практиковал и дыхательные крии, и медитативные всякие элементы. А так как сейчас вот крия-йога появилась в моей жизни, я имею в виду крия-йога от мистика. То есть именно определенные точки, с которыми точки концентрации, определенные дыхания. Тоже уделяются аспекты, ну то есть техника, вот получена техника, потом какие-то элементы у вас лучше получается, или то, что вы для себя смогли взять, вот то вы практикуете. То есть баня — это прекрасное место для вот этой тренировочки. В принципе, что надо? Просто сесть и делать. Я не говорю, что это только вот в бане надо. Надо просто вообще делать, неважно, в бане ты или не в бане. Но в бане прям это как из тех благ, которые доступны практикам. Ну, есть же излишества. Вот баня является хорошим, качественным местом для практик. Если есть возможность, если у вас получается посещать это место, обязательно уделяйте внимание криям, дышите, концентрируйтесь. Потом прекрасно, то есть если есть возможность где-то холодная земля, холодная река, то есть где-то бассейн, но выйти просто заземлиться, попробовать почувствовать, проникнуть в землю поглубже, сонастроиться с коричневым, черным солнцем, уйти туда, прям почувствовать проводимость тела, в каком состоянии ваши каналы вот эти. То есть очень волшебно прям. Вчера практиковал. Ну, место сонастройки год. У меня была аскеза. Второй год я в прошлом году один раз парился в году. Ну, как бы осознанно вышел с аскезы для того, чтобы усилить некоторые моменты, и обратно ушел. И в этом году уже парюсь. Уже несколько раз парил. Вот второй раз парился. Хотя баню я люблю, и летом я ходил в баню до этого. Просто вот нужно было дополнительный вот такой аскетизм. Но баня — это, конечно, инструмент, который надо откладывать в самые крайние какие-то. Ну вот, если у вас есть возможность, есть там где хорошее место, потому что тоже баня, если люди мистические, там живут множество существ, кто работает, помогает работать с энергией. И если вы находитесь в какой-то конфликтной ситуации у вас с этой местностью, или, ну, короче, надо сонастраиваться и смотреть, как вы себя чувствуете в этих банях, насколько вы ладите с хозяевами, насколько вообще это подходит. Парился я в разных банях и знаю, что от хозяина зависит вот этот набор, кто там живет, какие существа. То есть надо сонастраиваться, надо найти возможность с ними договориться, что, наверное, отдельная тема, для того, чтобы все было гармонично. Вот. Не знаю, уже пару дней солнышко светит прям. Ну, Рождество, видимо, такое. Не знаю, вот 25-го празднуют Рождество, но благие сигналы. То есть тогда было как первое, наверное, и тогда это связано с циклами Солнца. Тогда был рывок, толчок, как первое.
волна. А вот сейчас такая уже более проявленная фаза, что ли. То есть солнечная активность начинает проявлять себя уже в более, ну, с таким нарастающим эффектом. Хорошо, люди вот повыходили на природу, пройтись, раструсить накопленные же запасы в животах. Не знаю, тоже меня праздники не обошли мимо. Я употреблял еду больше, чем обычно. В целях сонастройки, в целях как-то быть на одной волне. И надо с этого потихоньку выходить. Вот надеюсь, что это был крайний день таких празднований. В принципе, ничего плохого так я не могу сказать. Но все равно, если имеется в виду работа с концентрацией и внимание, то, конечно же, ограничения, наверное, есть. Они определенно есть, если переедать. То есть уже начинаются действия не из разряда действовать так, как тебе надо, а надо действовать, чтобы просто переработать употребленное. Что, наверное, надо научиться совмещать, компилировать вот это. Тогда вообще не будет никаких вопросов. Но когда ты употребляешь одно количество еды, оно существенно увеличивается, то или охотно участвовать в том, что приносит жизнь. Лучше, конечно, самому моделировать эти все занятия, потому что то, что преподносит жизнь, не всегда может нам понравиться. Вот. Такие разговоры какие-то. Но ветер дует, ветер это очень хороший спутник разговорный. Прям такой тихий, спокойный ветерок, повивающий, очищающий. Дунайский тихий ветерок. Буквально я заходил сюда, не было его ветра. Вот сейчас разговариваю, и сейчас он проявляется. Я его называю ветром силы, ветер благоволящий такой. Вот, наверное, ради него вот это видео. Всего.